Быть оговорена. Не только вот так. Мы ее уже показывали на совете. Мы вот хотим с советом общественной смотреть. Мы ее на сайте вывешиваем и так далее. Я хочу, чтобы максимально э, все страхи или все подозрения или все э, просчеты были высказаны, и таким образом э, эта тема была опроагирована, говоря, научным языком. Она должна иметь туда На комитет э, экономических реформ мы выставили. Хотя, может быть, ее частично показывали на самом верху, боюсь заживить на каком верху, где была какая-то поддержка выставлена. Но, понимаете, вот мне хочется, чтобы мы максимально об этом поговорили открыто. Если на этом вы мне дадите возможность сесть, там, то Анечка, а потом Стас Дерник, познакомьтесь, как вы назвали все-таки сына? Назвали его же Павел. Я же предлагал назвать его Мефодием. Потом Стас расскажет более интересно. А у кого нету книжечек вот таких, да, да, сейчас, у да, кого кто пришел, дайте тоже. У нас тут множество в мире молодые люди, которые со работают. Это уже по, по так сказать, MBI, знаете, есть такое понятие менеджмент международного. решили решили сделать, что вот это управление должно отчитаться за работу. И сделал я отчет, который на, не на шутку получился объемным. Я сделал... Я не видел, как он делался, только я видел тексты и материалы, только как правило чуть-чуть. Но когда я увидел тут вот эти вот вещи, да, смотрящие гордо в даль взгляды целовальника, то обрадовался только одному, что кроме меня тут еще есть и другие. Вот. И замечание было сделано мне зубчиком, что вот вот этой диаграммки, диаграмма честная, она показала, как распределяется на э, интернет-пространстве, как оно называется, в э, медиа-пространстве распределяется, значит, э, количество И получился первый салонарий, потом покупка. Ну, мы просто примерно так... А потом уже вся эта... Ну, плюс тут, честно, есть вот и Игорь, вот тут есть, и духовничные тут есть, и самые лучшие, и вредные все есть, но... Вот цифры, которые стоят вот эти вот, если четко взглядом на зачеты зафиксированные из интернета. Так мне было сказано, как ты мог вообще задуматься, поставить себя выше Александра Павловича? Ну что было сказать? Я не говорю, что тема была архитектурная. Если бы я был к ней на втором месте, у меня Александр Павлович был бы уволить. Поэтому <с> тоже по Здесь наши и планы, и перспективы.

В принципі, мають плати розвиток міста на 15 років. До речі, в містах, які є у вас в папках, там записаний цей документ, кому з ПДФ, хто ще не читав, може прочитати розмірність. І в цій стаде є розвиток міста Києва до 2029 року. своєю стратегією розвитку міста Києва. Прописано мета, тобто це збереження та розвитку родини річки Дніпро Ініціатива вона довго стримувала, тобто зараз не знаходимося в Києві, але в принципі вона має звинуватися в страхі. Як вже казав Сергій Накоміч, перші поштовхи, і ідеї для того, щоб ця ініціатива розвивалася, це був конкурс, великий, великий міжнародний конкурс. Каталог. До речі, конкурсні матеріали із першого і другого конкурсу ви теж знайдемо тобто в дисках, там по 50 краєць двох конкурсів, два каталоги, того, щоб це можна повідомити. Ну, як казав вже Сергій Анатолійович, ми стали економічно архітектурно бюро Які, в принципі, показали дуже делікатно ставлення до території. Тобто, я думаю, що саме цей факт і став надзвичайним. Если можно тогда, его мне позволит, я просто скажу, что я про них как раз и не говорил, да, как сказал Сергей Он сказал про румынов, это следующий вопрос. А вот в этих, что поразило в этих ребят, я вам сейчас скажу, я просто не закончил пункт. 40 исследования предметные, проектные наших архитекторов, украинских, великих, всяких, я даже, у меня есть в компьютере все работы, но есть приводили к тому, что мы либо мы дорогу убирали, либо мы ее сохраняли, либо мы ее накрывали, как я вам говорю, помните. А вот эти ребята смогли предложить э, такую вещь оригинальную, наверное, кто знаком с работами этого конкурса, э, ее усекли. Я посчитал, вы все посчитали, это оригинальное явление. Они предложили вот такие вот штучки. Вот. Я здесь мелко, я бы их показал на Тут не ну, нельзя а, а, Ну, короче говоря, вот смотрите, видите, какие вещи получились? Как бы а, такими вот как будто ковер вот согнули и а, его опустили к воде. То есть в каких-то местах здесь вот возникли вот такие вот структуры, которые вышли с какой-то отметки, скажем, отсюда, взяли, сохранили всю вот, зеленую структуру склонов и вышли плавно уклоном склона, на проезжей части вышли к воде. Это красиво. Технически, может быть, невозможно, поскольку есть движение реки, воды, есть гидрология, есть гидротехника, есть ледоход наш, есть многие вещи. Но это настолько красиво, что не надо все полностью покрывать, уничтожать. А только некоторые места они делают такие выходы к воде, пирсы какие-то. Знаете, как красиво, например, если бы у нас была где-нибудь возможность, вот есть мосты, но если бы была вот такая вот такой какой-то пирс, что можно было отойти, например, отойти в реку, повернуться и посмотреть с ближних, мы же их не видим, мы видим их очень далеко или вообще не видим. И такие вещи делаются в мире, в том же, еще мы же шатуна в том же Лимосоле на Кипре, там 4,5-километровая, прекрасно сделанная, набережная, и у них время от времени такие движы сделаны. И вот я тогда по сам житель в Москве, я предпочитаю, что действительно можно мало того, там, лодки и так, далее. так вот у них мачишек, мальчишек это было найдено вот эти вот вещи, они здесь не очень выразительно показаны на этой работе. И это подкупило всех своим мастерством. Извини, когда их награждали, их награждал я в количестве, ну, среди, среди членов жюри, огромный зал, там наш зал в доме архитектора вмещает около 400 человек, тут было около 600 висели гроздями. Это второй случай был, когда приезжал Энрико Пенелос, о котором дальше будет речь. Тоже было такое событие мирового значения. Вот, то эти два мальчика и да, да. Вот такими слезами плакали. Вы бы видели. Они реально плакали, стали. они не ожидали, но они настолько... Вот, они после этого приезжают очень часто и просто вот, вот душу от Киева, работать здесь, что-то делать. Те, що я казала я не ми отримали багато проєктів з 23 країн світу, студію, що український проєкт Було 13 і з інших інших країн світу. І тут отримали перемогу про архітектурне бюро, дуже молоді дівчата, але під керівництвом досвідченого професора з умовського університету з Криїва Світлані. КДА і різних управлінь, і громадськості, і фахівці, де ми шукали якісь шляхи взаємодії. Тобто нам треба було зрозуміти, як цю таку тобто, міську велику програму реалізовувати, тому що територія проблемна, і думки іноді навіть протилежні. От, і ну, це мета була знайти шляхи взаємодії, як це можна було Ми створили декілька органів, які працюють на цієї ініціативою. Тут ви бачите інційної структури, вона теж лежить з масох. Тобто, сьогодні у нас перше засідання саме експертної ради, куди входять э, спеціалісти з різних Це є Іде. Також ми сформували громадську раду. Громадська рада на ще не засідала, буде перше засідання, я думаю, що десь через тиждень або десь дні, куди входять представники громадських організацій, тобто не просто громадянні міста, а саме представники зареєстрованих громадських організацій, і перше засідання буде присвячене цій самій тематиці, тобто знайомству і далі розгляду проєкту Національного фанту України.

Приходять від рад до проєктувальників, або від громади до проєктувальників, або до робочої групи і так далі, проходять через нас адміністративний офіс. Зараз я все Це Все подобається процесу. І саме ми запрошували вас для того, щоб взяли участь в експертній акції. З кого складається проєкт на група?

Ми створили веб-сайт. Я можу сказати, що стас. Я можу сказати, що це перший сайт стратегічної ініціативи серед всіх дев'яти стратегічних ініціатив. Після презентації я покажу, як цим сайтом використатися, щоб ви легко могли знайти ту інформацію, що вам потрібно. У вас є реплет стратегічної ініціативи, і просто повинен бути виношений плет, там і посилання лікар, то заходьте, будь ласка, там на все опитування, просуйте, як ви хочете, бачите, строити секретарію і е, всю свіжу інформацію я вам скажу прошу.